Да какого хрена? А я не понял. Он клоун, нет, я не понял. Они вредоносные. Сука, мразь. Ты сейчас поплатишься. Поплатишься. Ты меня убить хотел, да? Мне так же. Тебя Это так же, мой- что? Нет, Ты сказал меня так же. Подожди, стой, ну стой, ты дал! Я тебя случайно попал. спасибо за игру. Пока чего? Ты даже фул неправильно написал. Да какого? Чё? Он жил! Сзади идет. Торрент игруха в розыске. Устал? Отдохни. Нет, я пинком ее убью. Она мне яйца отрубила там. Она по яйцу дала и закричала там. А, я думал, я уже сдох. Ну сдохнешь ты. Остановись-то, байба. Остановись-то, байба. Разотри. Вместе. Ты, блядь, на меня смотришь. Чё, промазал, да? Спасибо. Ходячий мертвец. Да-да-да! А! Я обосрался и чел застрелил. Он сзади подошел. Прямо яйца. Жопу я зарядил. На. Жарахов попал. Андроид буду покупать потом. Я заебался с айфоном. Раяна? Что Буду Раяна? Раяну покупать. Что за туп? Что за тупица? Реально. Кто? Кто? Бей. Ой! Чё ты? Плаки, Ленов. Я в полете на меч посадил. Он потом Два. Чё, ты самый крутой? Знаешь, тебе сейчас хана. Ты меня любишь? Грозный пи... Дикель ягер. Какого? Девчонка. Что происходит? Подожди, хочешь прикол? Постой! Да, хочу. Хочешь прикол? Хочу. Ну у меня уже нет языка, мне слышишь. Да иди ты нахрен! Чмо ты? На шпагат посадили чел.